Так, индезиты ВСД 5105, клиента процесса не закрывается замок, было проверено. Цепь замка, два диода сгоревших, перепаяна, машина запускается. F01. ЛСД 51 КИС клиента произвел видео компьютеру КЗ семистр двигателя. Нет сигнала блокировки руки F06 161 разово. КЗ семистр мотора. Так, ИВСД 5105. Клиент обратился, что не закрывается замок. Приехал, обнаружил замок атлантовский, клиент сам менял, исправный. Включили машину, не блокируется. Проверили цепь замка, диоды на коротком, семистр на коротком. Запустили машину. Ошибка F1. Начали проверять. Обнаружили короткозамкнутый семистр. После того, как цепь замка была исправна. Все, семистр перепаяли, замок. Все работает, машина катится. До этого делал человек, вот он, мастер. Произвел замену подшипников, 100 рублей взял, дал год гарантии, ну вот 100 рублей. В итоге машина потекла через определенное время. А когда год заканчивается? Потекла машина, люди обратились, он приехал, собрал машину, запустили, бахнуло. В итоге машина сказала, надо вызывать у кого компьютер подключать программный, что не сделать. Он не делает. Вот вам 100 рублей. Все, машина работает. Единственное, насос гремит, насос поменять надо в ближайшее время. Мы приглашили модульно. Все по месту. Вроде не течет. Не знаю, вы попробуйте, потому что при нагреве любой лимит расширяется. Машина закончила стирку, кстати, сам. Все, end, замочек погас. Включаем. Открывается. Все. Вы довольны? Да. Клиент доволен.